Каждый может стать творцом. Именно такое обещание дают мастера гончарной школы «Колокол», когда к ним приходят новые ученики. Приобщиться к этому виду творчества стало возможным чуть больше года назад. Мастерскую открыли под франшизой, которая охватывает десятки городов России. В островном регионе школа «Колокол» пока единственная в своем роде. Очередной день и очередной мастер-класс. В этот раз в гости пришли дети в сопровождении взрослых. И у меня у старшей дочери, у Киры, сегодня день рождения, 9 лет. И мы решили это как-то креативно отметить. И долго думали, как провести день рождения. И вот знакомые нам посоветовали гончарную студию. Обстановка, конечно, нас очень радует. Здесь очень красиво, уютно. Такой формат в виде массового мастер-класса – обычное дело для сотрудников школы. Всем обязательно надеть фартуки. После краткий инструктаж, и можно приступать к работе с главным материалом – глиной. Конечно, под чутким руководством наставника. И в конце кидаем руку. Примерно так. У нас получается вот такой вот пласт. Мы переворачиваем и еще раз так делаем. Давайте. Ребята справились примерно за час, однако свои изделия сразу забрать не получится. Гончарное дело – это не только о трудолюбии и аккуратности, но и о терпении. За кулисами творится настоящий производственный процесс. Через 1,5 недели творения ребят высохнут, далее их ждет еще несколько манипуляций. И только после этого я закладываю в муфельную печь это изделие на утильный обжиг. Это чтобы из этого изделия вышли остатки воды, молекулы воды, да, и чтобы спеклись частички глины. При этом изделие становится прочным. После запекания изделие нужно покрыть глазурью. Несмотря на название, процедура имеет мало общего с кондитерским делом. Глазурь в гончарном мастерстве – нечто совсем другое. Это мелко битое стекло. Мелкое, в порошке очень мелкое битое стекло, в которое добавлены оксиды металлов. Допустим, если вы хотите, чтобы ваше изделие было коричневым цветом, то это будет оксид железа. Если вы хотите, чтобы было зеленым цветом, это будет оксид меди. В общем, к пирожным не имеет никакого Ни в коем случае. Снова в печь и снова ждать. Ученики гончарной школы забирают свои работы в среднем лишь через месяц после изготовления. Несмотря на долгое ожидание, изделие получается уникальным, своими руками, своими цветами, какие люди хотят. Получаются и классные изделия, и воспоминания о классном событии. Форматы для событий «Колокол» предлагает самые разные. Кроме вот таких мастер-классов, это может быть индивидуальный урок или даже свидание, где двое влюбленных вместе создают нечто прекрасное, позже обретающее вполне материальную форму. Также мастера гончарной школы участвуют в различных творческих мероприятиях города и даже выставляют свои работы. Совсем скоро им вновь представится такая возможность. В выходные 12-13 ноября в арт-резиденции «Маяк» мы представляем свою продукцию, сделанную мастерами. Наши готовые изделия будут там участвовать. Можно приобрести на подарки к Новому году. Также будем представлять сертификаты. То есть мы участвуем там активно, потому что это мероприятие для творческих людей. Для желающих записаться информация есть в открытом доступе, как в социальных сетях и мессенджерах, так и на удобном информативном сайте. Мастера гончарной школы приглашают всех желающих и напоминают – творцом может стать каждый.